Я проповедую сегодня на теме Бог хранит своих. Бог, амен. Что бы дьявол не делал, все то, что он делает, неважно, насколько неприятности он причинит, Бог хранит своих все равно. Амен. Так что, если вы пишите себе это. Бог, он хранит своих. Есть свои Богу. Аллилуйя. Мы когда были чужими, мы когда-то были далеки, но сегодня мы свои Богу. Аминь. А Бог, он умеет хранить своих. Я хочу вам рассказать историю одного человека под именем Давида. Аминь. Он был гонимый его врагом, и в этом данном случае имя этого врага Саул. Он был простым врагом. Он был противным врагом, не просто потому, что он был враг, но потому, что он был и сильным врагом. Если у тебя есть враг, сосед, который беднее тебя, хуже тебя, слабее тебя, это не очень большой враг. Но если против тебя целое государство, целая армия, тогда ты знаешь, что у тебя настоящему враг. Аллилуйя. Против Давида выступил Саул. Саул был президентом страны. Он был главнокомандующий израильского государства. И он сражался против этого беспомощного молодого 19-летнего Давида. Но слава Богу, что есть Кремлина 8, или где написано Кремлина 8:31, что если Бог за нас, то против нас. Аминь. Если Бог за Давида 19-летний, он может прогонить полка чужих. Он может даже прогонить полка целых стран и государств. Аллилуйя. Поэтому откройте со мной, пожалуйста, первая книга Царств. Первая книга Царств. Первая книга Царств. 19 глава. Мы будем читать 18 стиха по 24 стихи. 18 по 24 стихи. Если вы имеете Библию, откройте со мной. Если нет, внимательно слушайте. И убежал Давид из Спасия и пришел к Самуилу Раму. И рассказал ему все, что делал с ним Саул. И пошел он с Самуилом. И остановились они в Навафе. И донесли Саулу, говорят, вот Давид в Наваафе, в Раме. И послал Саул слуг взять Давида. И когда увидели они сном пророков, пророчествующих, и Самуила, начальствующего над ними, то Дух Божий сошел на слуг Саула. И они стали пророчествовать. Донесли об этом Саулу. И он послал других слуг. Но и эти стали пророчествовать. Потом послал Саул третьих слуг, и эти стали пророчествовать. Саул сам пошел в Раму и дошел до большого источника, что в Сефе, и спросил, говоря, где Самуил и Давид? И сказали, вот в Навафе, в Раме. И пошел он туда на Наваф, в Раме, и на него сошел Дух Божий. И он пошел и пророчествовал, доколе не пришел в Наваф, в Раме, и снял и он одежды свои, и пророчествовал перед Самуилом. И весь день тот, и всю ночь тут, лежал неодетый, поэтому говорят, неужели Саул в пророках? Интересная история тут, да? Похоже, что смешное. Но я вам скажу, она не была очень смешная. Братья и сестры, позвольте мне сказать вам, что Бог пойдет до любого расстояния, чтобы защитить своего помазанника. Для вашей информации. Бог пойдет до любого расстояния, чтобы защитить своего помазанника. Вы знаете, есть Бог на небе, который контролирует все события. Он здесь не сам этого злого мира. Есть князь этого злого мира, дьявол, но не все ему позволено.
Amen. Еще владыка, который владычествует в делах человеческих. Аминь. И что случилось в данном случае? В данном случае, Давид был молодым человеком, которому Бог благоволил. Бог его помазал и дал ему особое занятие, особое доверие, особое, судьбу, очень специфическую судьбу. Чтобы молодой человек был помазан 3 раза. Это исключительный случай. Особенно, когда он еще был отроком. Чтобы вести страну, причем, когда еще существующий царь еще во власти. Это было такое исключительное случай. Рука Божья была могущественна на Давида. И этот царь Саул, он заметил это, он увидел это, что будущий царь Давид начал набирать популярность в народе. Что Бог с ним, и что он делал, он решил покончить с ним. Он его было для этого все средства. У него для этого была вся возможность. У него для этого была вся сила. У него для этого была вся ненависть. Чтобы покончить с маленьким Давидом. Давид, он был единственником. Можно так сказать. Он был одним был. Никто не мог помочь ему. Даже в его семье его считали ненормального, то есть слишком шустрого. То есть говорят, что ты тогда влезешь вперед, получишь, что ты ищешь. Вы знаете, такие отношения. Поэтому он не мог полагаться на свою семью. И плюс того его семья была слишком незначительная в этом народе. И поэтому он не мог ничего делать. Он был один, по сути дела. Но Бог был с ним. Я не отрицал факт, что у тебя тут есть враги сегодня. Это может, вы знаете, для каждого человека его враг самый страшный. Не важно, насколько он грозный, не важно, насколько он страшный, твой враг, но послушай, важно, кто с тобой. Бог исцеляет человека, у кого сахарный диабет, прямо сейчас. У вас сахарный диабет, именем Иисуса, я повелеваю этим сахаром высохнуться. Во имя Иисуса, я молю, чтобы сила Духа Святого очистила кровь, организмы. Именем Иисуса, будьте исцелены и здоровы. Не важно, какой у тебя враг, сахарный диабет, или рак, или сосед, или бабка, или кто еще там, не важно, или бандиты, или мафия, или государство, не имеет значения. Важно, кто с тобой. Аминь. Давайте посмотрим, почему же все-таки великий Саул хотел убить Давида. Почему все-таки? 18 главу этой же книги, которую мы читали. 18 глава, просто чуть-чуть назад. 28 по 30 стихи. И увидел Саул и узнал, что Господь с Давидом, и что Мелхола, дочь Саула, любила Давида. И стал Саул еще больше бояться Давида. И сделался врагом его на всю жизнь. И когда вожди филистимские вышли на войну, Давид с самого выхода их действовал благоразумнее всех слуг Сауловых. И весьма прославилось имя его. Слушай. Причина, почему Саул ненавидел Давида, не потому что Давид грешный. Не потому что Давид что-то делает неправильно. Не потому что Бог против Давида. У Давида были неприятности. За ним гнали целая армия. И ты скажешь, что такое? Он, наверное, большой грешник. Если сам царь уже против него, он, наверное, был большой грешник. Но Саул, Давид не был грешником. Он был, наоборот, богоугодником. И поэтому на него пошли столько неприятностей. И мне нравится, как здесь написано. Саул узнал, что Господь с Давидом. Когда Господь явно с тобой, особенно больше, чем других, ожидай врагов. Многие из вас ищете благословение. Вы думаете, благословение это только аллилуйя? Аллилуйя. Не всегда.
Благословение это хорошо. С одной стороны, оно очень приятно, значит. Но когда ты, допустим, Давид, Божья рука Божья была видна на тебе, больше, чем Саула. О, есть некоторые Саулы, которые замолчат, но бывают тоже такие Саулы, которые не замолчат. Особенно, если это Саул, считаешь себя вещим тебя сначала. Кто ты такой? Темнокожий. Какой-то негры сюда пришли учить. Но, аллилуйя. Саул, Библия говорит нам, что рука Божья, Бог был с Давидом. Бог был с Давидом. И Саул, Бог оставил Саула. Бог не был с ним. Бог был с ним, может быть, но не так настолько, как с Давидом. Потому что его время подходило к концу. Он не угодил Богу, как Давид угодил Богу. И это первая причина. Пиши себе. Когда рука Божья на тебе, когда Бог на твоей стороне, и дьявол найдет свою армию, своих сторонников, которые будут против тебя. И жди это, и это норма, что ты не все угождаешь на 100%. Если ты все угождаешь, ты не угождаешь Богу. Но если ты будешь угождать Богу, ты кого-то будет обижать. Вы слышите меня? Кто-нибудь заметил, что Бог есть истина? И если ты будешь на стороне Бога, значит, ты будешь говорить истину все время. И если ты будешь говорить истину, то не будет догадываться, что есть люди, которые не любят слышать истину. Может быть, ты тоже не любишь очень много истины слышать. Потому что истина постигает или покушает на твою плоть. Ты говоришь, какое у него право? Влезет в мою личную жизнь. Влезет в мое личное дело. Влезет в ту сферу жизни, которая ему не позволена. Слушай, истина, она всегда так поступает. Не потому что истина плохая, потому что она слишком хорошая. Аминь. То же самое здесь. Да Бог был с Давидом. Саул это знал, и это была одна из причин, почему он хотел его убить. Вторая причина, почему он хотел его убить, дождь. Дождь его, этого Саула, царя, влюбился. Неугодника, или как можно сказать, царя. Но это даже не самая большая проблема. Это не если бы только дождь царя, он бы только ее запретил, не влез. Мощи. Это не самая большая проблема. Он мог бы просто так поставить свою дочку на место. Но помните женщин израильских? Это была самая большая проблема. И среди этих женщин, которые влюбились, может кто-то не помнит. Помните, когда они шли с войны против этого Голиафа, да? Женщины, такие творения. Ой-ой-ой. Хорошие. Аминь. Женщины, вы знаете, они начали петь. Вы знаете, как женщины любят петь и веселиться. Когда женщины запели, они допели до того, что начали сравнивать этого Саула, царя, с Давидом, молодого, вообще, отрока. И вы знаете, что они сказали? Сказали, что это Давид, он прогнал 10 тысяч войска, других армий, победил на 10 тысяч, а Саул, то есть сам царь, победил только на 1000. Слушай, на целые 10 головы выше, чем царя. Ой-ой, это неприятно. Особенно, если ты царь. Особенно, когда ты царь, что кто-нибудь из твоих граждане, вообще твои граждане должны быть твои собственность. Так считалось тогда. Тут я прославляю его выше царя. Видите, с этой истории мы обнаружили, что не только дочь Саула влюбилась в этого Давида, вообще масса женщин с общества, женщины уже пели пользу Давида. Они влюбились в Давида. И тут они добрались до моего дома, они добрались до дворца Давида, Саула. Поэтому он уже и его популярность дошла до моего дома.
Я же сам, и он успел, увести мою дочку за собой. Все, я прикончишь окончательно. Но это уже точно. Поэтому и написано там, что не то, что он только так, когда эта девушка влюбилась, что он начал только ненавидеть. Нет, посмотрите 29. И стал Саул еще больше бояться и сделался врагом Давида. То есть, это просто уже последняя, как говорят, капля, которая заполнит чашку, или как мы говорим. То есть, уже была ненависть раньше. Он уже боялся его раньше, когда эти женщины пели и так далее. Но когда это опять уже дошло до его собственного дома, его дочка, Натурана, которую уже он сам родил, уже пошел за Давида, он говорит, что и поэтому он начал еще больше ненавидеть и бояться. Слушайте, бояться и ненавидеть. Когда ты слишком популярный, это тоже ты становишься хорошим кандидатом или кандидатом для ненависти. От чего у людей бывают враги? Я уже сказал первое, когда Бог за тобой, когда рука Божья с тобой, у тебя появляются враги. Вторая причина, когда люди любят тебя, когда ты любимый у народа, когда ты пользуешься уважением среди людей. Это может привлекать не у всех уважение, не у всех любовь. У кое-кого будет ненависть, и страх, и боязнь. Так что готовься для таких случаев, поворот. И это нормальные вещи. Просто успокойся и говори, что Бог в контроле. Знаешь, что Бог, который дал тебе милость, Бог, который с тобой, Он силен тебя защитить и тебя провести через всякую любую ситуацию. Но третья причина, почему почему враги нашлись на Давида, это то, что мы читали последние стихи, там 30 или какой, что и когда они шли на войну против филистимлян, против врагов, они шли против врагов. И все должны обрадоваться, что Давид такой умный, и что он лучше всех поступал. Но наоборот, потому что из-за того, что Давид разумнее всех поступал на войне против даже врагов, это была еще одна причина, почему люди возненавидели его. Потому что он разумнее, он умнее остальных. Это тоже может быть подобный случай, может быть с тобой тоже. Если ты слишком умнее, чем твоих сверстников или коллегов, очень возможно даже, что это привлечет, это заработает тебе врагов. Аминь. То есть мы видим, это есть три причины, почему Саул хотел не просто, хотел убить прямо Давида. Но послушайте, даже до того, как у него не сразу, появилось это желание убить Давида, и не просто он ненавидел и сделался врагом Давида. Просто так люди не делаются врагами. И ненависть просто так, не часто так ненависть просто так появляется. Очень часто ненависть появляется из-за чувства зависти, из-за чувства небеспокойности, небезопасности, как мы это говорим. То есть страха. Опасности, страха. Написано, и больше убоялся Давида Саул. Страх порождает ненависть. Страх. Когда ты боишься человека, как ты завидуешь его, это порождает страх. А страх свой, ты должен куда-то, страх тебя толкает к чему-то. Первый, ненависти. А если ты дашь ненавистью время и возможности, дойдет до убийства. Конечно, не все могут взять нож так, чтобы убить. Но это может быть дойти до морального убийства, эмоционального убийства, социального убийства, семейная смерть и так далее. То есть, сначала вроде бы недовольство какое-то, но не позволяет своему недовольству перерасти в страх. Не бойся никогда, что твой подчиненный станет на твое место. Я не могу это терпеть. Допустим, люди, я знаю, пастыря есть такие, которые любят проповедовать о бунте. Подозревают своих заместителей. Бунт.
Слушай, это не твое дело. Если Бог тебя поставит, то какой будет тебя не свергнуть. То же самое на работе, то же самое в бизнесе. Я не проповедую, я здесь не проповедую о бунте. Я проповедую об Иисусе. Иисус во всем и для всех. Он поставил все в своем месте. Я не проповедую о бунте. Представляете себе это? Нет смысла проповедовать о бунте и сеять страх у людей. Нет. Это, если ты сам боишься, то, что ты боишься, будет тебе, дорогой. То, что ты боишься, то и получишь. Вот, поэтому, но если ты недоволен чем-то, не позволяй этому твоему недовольству перерасти в страх. Если ты уже начинаешь опасаться и иметь страх о другом человеке, страх перед человеком, страх именно как подобный страх, что он сделает, что будет, и это может, это страх тебе будет толкать некоторые неразумные решения. Это будет толкать ненависти этому человеку, это может тебя толкать, но если ты примешь эту ненависть, ты начнешь делать такие вещи. Зависть, ненависть, а потом это может дойти до убийства. Я вам говорю, не только убийство, это не только физическое. Физическое это уже финал. Но есть разные виды убийства. Ты можешь убить человека морально. Ты можешь убить человека, духовно, эмоционально, и всякие способы. Это убийство все равно. Не думай, что Бог это не заметил, потому что ты не взял нож. Покайся, дорогой! Ой-ой-ой, да? Надо покаяться. Даже если ты член церкви, если ты убиваешь другого человека, ты можешь попасть в ад. Несмотря на то, что ты здесь кажешь служение. Обижаешься, истина горка. То есть может быть эмоциональное убийство, моральное убийство. Давайте будем осторожны. Страх доводит до таких вещей. Аминь. Но что делал Давид, когда ему уже некуда было обратиться? Он, 19 глава, он вспомнил, кто его помазал на служение. О, Господь! Или вернее, Саул, я не искал помазание, я не искал власть, я не искал престол. Я был в этом, где он был, лесу. Да, я был в лесу, пас овец, и ты появился вдруг, взялся за меня и помазал меня. Теперь неприятности пришли. Когда твои неприятности приходят, потому что Бог за тебя больше, чем за других, вспомни, кто за тебя. Вспомни, кто помазал тебя. Вспомни, кто дал тебе благоволение, кто дал тебе милость, кто дал тебе благодать, кто сделал тебя таким. Вспомни твоего Бога. Господь, из-за того, что ты помазал меня ненавидят. Вспомни Господа, который тебя помазал. Иди к нему опять. Не полагайся на свои силы. Не бросься себя защищать плотью плотскими методами. Не полагайся на человека. Не беги к человеку. Вспомни источника твоего благословения. Если у тебя есть хороший муж, тебя завидуют за твоего мужа. Если у тебя хорошая жена, тебя завидуют за твою жену. Если у тебя дети хорошие, тебя завидуют за твои детей. Если у тебя служение хорошее, церковь хорошая, тебя завидуют за твою церковь. И тебя хотят убить, уничтожить. Вспомни, кто тебя дал детей хороших. И иди к нему, жалуйся. Не жаловаться, укройся у него. Вспомни, кто тебя дал хорошую жену и мужа. Иди к нему, укройся под ним. Вспомни, кто тебя дал помазание на служение. Помни, кто помазал тебя на то место, где ты стоишь. Укройся у крови, под кровью Всевышнего. И успокойся там. Найдешь покой у него. Только у него ты найдешь покой. Самуил вспомнил, Давид вспомнил источника его помазания. Он вспомнил, кто помазал его. Он прибежал к Самуилу и сказал: Самуил, если меня убьют, меня с тобой убьют. Потому что я не искал помазания, это ты меня помазал. Возьми меня, защити, или мы вместе умрем. Правильно. Аминь. И что Бог сделал? Бог знал,
что это не Самуил помазал этого человека на самом деле. Бог знал, что это он послал Самуила туда, чтобы помазать Давида. Поэтому Бог берет ответственность за действие Самуила. Вы знаете, это страшно. Есть люди, которые донесли, посмотрите, в этом 19 глава, 19 стих, и донесли Саулу, говорят, вот Давид в Навафе, в Раме. Есть люди, нашли люди. Может быть, даже среди его окружения, среди окружения Давида, среди его соратников, среди его друзей, или среди друзей того Самуила, нашлись люди, либо от Давида, либо от Самуила, которые донесли, знаете до кого? До врага, который хотел убить Давида. Донесли до Саула, где Давид скрывался. Не расстраивайся, даже если у тебя будет такой случай. В воскресенье мы слышали, что один брат подошел к одному брату нашему и говорит, что мне делать? Не прилагаю деньги, большие суммы, чтобы свидетельствовать против церкви, пастора. Большие суммы прилагаю, что мне делать? Слава Богу, что он не согласился. Но, может быть, найдется человек, который согласится. Даже если найдутся, я не буду расстраиваться. Серьезно? Есть поколение Иуды. Аминь. И есть даже у Давида нашлись, которые донесли. Есть люди, которые доносят. Но кто из вас знает, что случилось с Иудой? А? Он не просто повесился. Он получил только то, что он заработал. Он получил только, что он заработал через информацию. Почему он передал? Он хотел получить что-то, его деньги. Он получил эти серебряники и не съел оттуда, не кушал оттуда. Не успел. То, ради чего ты передаешь или продаешь помазанника, ты не вкусишь это. Это не я говорю, написано. Ты не вкусишь его. Если ты хочешь его предать, потому что ты хочешь занять его должность, ты садишь туда только один день, и ты сразу потеряешь свою жизнь. Либо сам себя убьешь, либо то, что ты заработал, тебя убьет. Кто-то говорил, ты не бойся, что тебя, пасторы говорят, что ты делаешь, чтобы тебя не бил Бог? Я ничего не делаю. Я почему я говорю, что если я вижу, что кто-то хочет взять мое место, я ему отступлю. Пускай он понесет мое бремя на 2 дня. Он почувствует на себе. Правильно? Спросил моего водителя. То, что я ношу, как пастор этой церкви, моя обязанность, пускай он понесет на 1 неделю, а на 1 неделю хватит. Он там убежит. Поэтому зачем не боишься? Потому что когда Бог дает тебе должность, помазание, место, он тебе дает соответствующее помазание. Попробуй нести это бремя без помазания. Ты сдохнешь. Извините, я на это самое. Как говорит правильно? Литературно. Умрешь, да. Иногда бывает такие высказывания. Аминь. Так что не бойся вот так, это самое. Бог знает, как с этими людьми справиться, которые доносят. Короче, донесли Саулу. Знаете, что Саул делал? Он действительно хотел покончить с этим. Он действительно хотел покончить с Давидом. Он принял такое неординарное решение. Видишь, он сделал? Полку, или как мы говорим, послал. Полка послал армию. Как, батальон, скажем. Меньше батальона, как полка, да? Рота послал. Рот. Чтобы взять одного безоружного человека.
Он хотел его покончить полностью. Слушай, это было случай, когда Давид, и когда мы с вами говорим, что да, меня прижимали к стене. Уже некуда, уже оступаться больше. Ты можешь оступаться. Оступаться, когда уже есть стена, как ты? Только если ты хвост стены. Но ты еще не дух еще, ты еще имеешь плоть. Поэтому хвост стены никак не пройдешь. Поэтому, если тебя уже прижимали к стене, это значит, твой враг уже только остался убить тебя. И Бог, который его... Слушайте, Бог очень действительно есть наркоманы в этом зале. Люди, которые принимают наркотики. Если вы здесь зависимы, поднимите ваши руки. Бог очень действительно вас. Правая рука колется в правой руке. Бог хочет тебя освободить сегодня. Аминь. И женщины тоже. Еще одна женщина Бог исцеляет. А также зубные боли еще Бог исцеляет в зале. Зубные боли. Левое счастье, нижний зубов, ряд. Зубов там у вас все. Я вижу вас. Просто положите руку там и прибейте ваше здоровье. Слушайте, бывают такие случаи в нашей с вами жизни, когда нам кажется, что все, я уже прижат к стенке. Прижат к стенке. Братья и сестры, что нам делать в это время? Когда ты уже прижат к стенке, ты ничего не можешь делать. Это значит, твои возможности закончены. Когда возможности Давида закончились. Когда у него были шансы убегать, он убежал. Но сейчас стена. Когда его возможности закончились, Бог, который его помазал, вспомнил его обетование. Бог решил брать на себе роль его защитника или его охранника. Братья и сестры, Бог защищает своих. Бог защищает своих. Бог знает, как хранить и защищать тебя, когда ты прижмат к стенке. Когда ты прижмат к стенке, только единственное, что ты можешь делать, это полагаться на Бога. Это полагаться на Бога. Просто положись на Него. Он знает, как тебя вывести. Вы знаете, что Бог сделал? Он превратил этих солдатов, пророков. Представляете, за один день, может быть, за несколько дней. Знаете, как Бог может сразу, не только потому что единственный способ, чтобы не взяли Давида, это было, чтобы Бог вмешался. И Бог видит, что ничего больше он не мог делать. Он должен изменить намерения этих людей. Но эти люди, если они останутся в своем уме, они не захотят быть непослушным в царю. И потому что если ты, в армии, ты будешь непослушным генералу. Ты уже мертвец, короче. Ты уже смертный, ты уже все, уже умер. Бог не хотел, чтобы их потом убили. Поэтому что Бог делал? Бог сверхъестественно пришел, чтобы поменять их мысли. Он превратил, чтобы защищать своих помазанников, превратил убийц святых. Он превратил наемных убийц пророка. За один день, за много. Они пришли, чтобы взяли его. И когда они пришли, чтобы взять его, они нашли их на служение. И как раз это было время пророчества. И люди как раз пророчествовали в это время, они могли взять их, потому что они были беспомощны. Но вместо того, чтобы их взяли и захватили, они сами присоединили и начали пророчествовать. И Саулу показалось, что он потерял свою армию. Он нашел другой армию, другой состав. Отряд. Он взял другой отряд и отправил к ним. Чтобы опять эти тоже взяли. 3 раза он отправлял 3 разные отряда. Они все превращались в пророка. Они не приходили к себе. Они забили, почему они пришли. Представляете такой случай?
Это только Бог может такое делать. Они пришли с одной целью. Представляете себе воры, которые влезли на квартиру, чтобы грабить и получил имущество для себя. Чтобы он пришел в квартиру, вместо чтобы он грабил и убил хозяин. Что он входит в квартиру и начал убирать квартиру. Представляете, что вор пришел и берется за веники. Берет веник и это, как бы, пылесос. И начал пылесосить дом. Я еще не видел такого. Это только Бог может такое делать. Вот это что-то, это вот как можно сравнить, это самое. Единственное сравнение, которое есть. Только Бог может делать такое. Вместо чтобы убить, они начали славить Бога с ними. Они забили на беременные, почему они пришли. Вор, который пришел в квартиру, забил, он должен украсть. И он видел грязь, он начал подметать. Но только Бог может такое делать. Я молюсь, чтобы твои враги стали поклонниками вместе с тобой. Три раза он послал этих людей, и 3 раза они стали пророчествовать. Поэтому он обиделся, он говорит, что хорошо сам, я сам командующий, главный командующий. Он говорит, я сам возьму их. Они же безоружие. И сам царь, президент страны, оделся в оружие всякое. Что пошел, чтобы взять безоружие 2 людей. Когда он сам пришел, у него было еще хуже. Он еще даже не дошел туда, он уже начал пророчествовать. Потому что у него больше гнев был. У него больше настрой был. Поэтому Бог очень быстро заранее насрочно изменил этот настрой. До того, как даже он дошел до этого дома. Поэтому, когда он уже шел на дороге, люди уже говорят, а что с ним? Он тоже что, пророк? Он тоже что, стал прихожанином этой церкви. Мы послали его, чтобы убить их. Мы послали его, чтобы делать им вред. Но он превратился в один из них. Даже сам. Когда он очнулся, когда он проснулся, когда он уже пришел в свой разум, Давид уже давно ушел. Вот что Бог делает. Братья и сестры, Бог найдет способы, которые ты даже свои большие фантазии, самые большие фантазии не придумаешь. Ты даже не додумаешься до этого, чтобы защищать тебя, если ты будешь полагаться на него. Братья и сестры, то, что ты имеешь, дано тебе от Бога. Ничего человек не может получить, если ему не будет дано от Бога. Ничего человек не может иметь, если ему не будет дано с неба. Полагайся на хозяина, на того, кто дал тебе это. Полагайся на него. Полагайся на него. Полагайся на него. И он тебя избавит. Когда ты встанешь, помни, уповай на Господа. Сестра, маленькая девушка. Она не маленькая, молодая девушка. Пришла сюда сегодня свидетельствовала, что она, как красивая девушка, наверное, хорошо одета, и у нее была сумка женская. Она вошла в лифт, но подъезд, чтобы ждать лифт, у вас тоже может быть такое, у любого может быть. И сюда прибежал, а тут пришел такой бандит, крутой, с ножом еще в руке. И натянул ей нож. Молодая девушка. 20 лет, 22, 26. Она стояла здесь свидетельствовала. Вы ее видели. Блондинка. Особенно эти блондинки. Враг смотрит на них, говорит, оружие добейше нашло сегодня. Она блондинка, даже дьявол все равно не мог. То есть она стояла там. Он принес нож и говорит, слушай, дай мне сумку твою. Она сначала растерялась, потому что сначала первая человеческая такая реакция. Но потом
Ana uvidela, ispomnila što unijo je Bog na nebe. Которому она служит. Каждое воскресенье она здесь на служении. Четверг она здесь. Каждое утро молится. Наверное, она уже молила в духе утром. Она уже победила эту войну с утра. Это было вечером. Может быть, днем. Но она уже победила раньше с утра до того, как даже увидела из дома. Поэтому она могла слышать голос Духа Святого, который сказал. Скажи, как это она сказала? Противостань дьяволу, и он убежит от тебя. Маленькая девушка. Особенно даже если этот парень без оружия. Для любой девушки, то, что мужчина, особенно такие, вы знаете, какие у нас эти молодежи сейчас крутые, ходят. То, что мужчина пристал перед ней вот таким образом, это уже была достаточная причина, чтобы она сдала все. Не только сумка, что все другое, что ты хочешь. Но она так не поступила по плоти. Она вспомнила, она могла слышать голоса военачальника Иисуса. Кому она служит. Слушай, это Бог тебе дал все то, что имеешь. Когда ты в стенке жизненной ситуации, когда ты в стенке семейных проблем, когда ты в стенке финансовых трудностей, когда ты в стенке против бандитов, вспомни, что кто-то тебя спас и дал жизнь. Когда у тебя нет уже выхода, когда у тебя уже нет ничего нового придумать, Пасака, Бороко, Басото, Баранда, отдай себя в его руки. Пускай он придумывает для тебя ответ. Пускай он придумывает для тебя выход. Пускай он придумывает решение там, где нет решения. Пускай он делает твои пустыни море. Пускай он делает твои море равнину. Пускай он прилагает дорогу своей степи. Потому что ты доверяешь ему. Ему все возможно. Она сказала, я не знаю, откуда у меня взяла сила. Я протянула свою другую руку. Голая рука девушки. Она протянула голую руку против ножа мужчины. Махасо, коромасоко. Слава тебе, Господь. И она приказала духу нечистому, который действует за него. В нем. Она даже не успела очнуться, но лифт уже открылся. А где он? Он так пропал, что даже она сама удивилась. Он пропал со своим ножом. Она стала со своим Богом. Паха сокоромосинде. С Богом ты можешь быть защищенным. С Богом ты можешь быть победителем. С Богом. Давай я покажу тебе одно место еще. Исайя 41. Бог не шутит со своими помазанниками, со своими детьми. Бог знает, как защищать своих. Бог знает, как хранить своих. О, дорогой, цени больше всего то, что у тебя есть Бог в твоей жизни. Больше всего цени это. Цени это. Цени это. Потому что ты не можешь не чувствовать это сейчас. Нужда или... Ты можешь не оценить это сейчас. Но время придет, когда ты будешь уже жалеть это, если ты отойдешь от Бога. Даже на один день. 10 по 13 стихи. Бог говорит, не бойся, ибо я с тобою. Братья и сестры, если честно, вы не можете себе представить, я сам, и ту же информацию, которую я имею, от тех сил, которые против нас и этой церкви, и меня, вы не можете себе представить, сколько отец уничтожит нас. Меня. Я не боюсь, потому что я знаю, что есть кто-то, кто больше них. И даже если меня убьют, я иду на небо. Зачем мне тогда бояться? У меня есть куда идти. Это люди, которые некуда идти, боятся смерти. У меня есть куда идти, я иду домой.
Но я не собираюсь умереть. У меня еще есть минимум 40 лет запаса. Я не боюсь, потому что есть слово Господне. Братья и сестры, возьми это слово, начни верить слово Господа. Не бойся, чтобы не было против тебя. Кто бы не был против тебя, не бойся. Не бойся, ибо я, Бог, с тобой. Не смущайся, ибо я Бог твой. Не смущайся, ибо я Бог твой. Это человек, который против тебя, вынужден будет ответить перед ним. Перед Богом. Не бойся. Пускай он даже сделает то, что он хочет с тобой. Пускай побьет тебя, пускай издевается над тобой, пускай убьет тебя, он не избежит Божьего суда. Поэтому бояться, это не твое решение. Твое решение полагаться на него. Бог силен защитить тебя. Библия говорит, не бойся, ибо я с тобой, если ты веришь Богу, если ты полагаешься на Бога, Бог с тобой. Очень важно, чтобы ты это знал. Очень важно, чтобы вы это знали, что Бог с тобой. Бог с тобой, но это может тебе не поможет просто так, пока ты не начнешь знать, что Бог с тобой. И веришь, что Он с тобой, чтобы помочь тебе. Что Он с тобой, Он не против тебя. Что Он с тобой, чтобы избавить тебя. Что Он с тобой, чтобы хранить тебя. Бог не пришел к тебе для каникулы. На каникулы, не для развлечения. Он с тобой для цели, для конкретной цели. Знаешь, что Бог с тобой. И Библия говорит, не бойся. Бог с тобой, не бойся. Не смущайся, тоже Библия говорит. Не смущайся, ибо я Бог твой. Бог говорит, не смущайся, ибо я Бог твой. Я развиваю это в себе, как можно больше, чтобы в любой ситуации не смущаться и не бояться. Как апостолы. Они попадали в тюрьму, они не смущались, не боялись, они славили и пели. И бросали, били камнями. Они даже тогда и прославляли Господа. Где наша вера? Чтобы верить, как они верят в Бога. Они не роптали, что Бог где-то был. Они сказали, что это честь, не честь для Него. А те, которые гоняли их, они отдали их в руки Божьи. И один из них, Савел, Павел покаялся и стал Павлом. Не бойся, ибо я с тобой. Не смущайся, ибо я Бог твой. Я укреплю тебя. Как тебя зовут? Надежда? Тамара? Наталья? Надя? Владимир? Как бы тебя ни звали, Библия говорит, я укреплю тебя. Я с тобой. Я укреплю тебя. Слушай голос Господа, говорящий тебе это. Я с тобой. Я укреплю тебя. И помогу тебе. И поддержу тебя правой рукой правды моей. Бог обещает поддерживать нас. Бог обещает подкрепить нас. Если ты падаешь, Бог подкрепит тебя. Если ты ослабился, Бог поддержит тебя. Поэтому только не бойся и не смущайся. Он с тобой. Вот, в стыде и в посрамлении останутся все. В стыде и посрамлении останутся все, кто против тебя. Почему они останутся так? Потому что Бог с тобой. Даже если тебя уберут, они не останутся. Вот просто так. Они останутся в стыде и посрамлении. Потому что Бог избавит тебя. Тебя не уберут. Останутся все, раздраженные против тебя. Будут как никто. И погибнут, препирающиеся с тобой. Слушай, это опасно постигаться на твою жизнь. Как мы говорим, постигаться. Постигаться на свою жизнь. Это опасно. Потому что всякий, Библия говорит, кто против тебя погибнет. Это смерть. Они играют с огнем. Они играют со смертью. Препирающиеся с тобой погибнут. Будешь искать их и не найдешь их, потому что Бог уберет их. Враждающие против тебя
борющиеся с тобою будут как никто, совершенно никто. Ибо я, Господь Бог твой, держу тебя за правую руку твою. Говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе. Вы это поняли? Не бойся. Бог твой, Спаситель твой, поможет тебе. Он знает, как сделать и превратить убийц пророков и святых. Я хочу, чтобы мы с вами помолились сегодня. Чтобы мы отдали все наших врагов Богу. Чтобы мы укрепились в Боге. И чтобы мы сказали: Господь, я полагаюсь на Тебя. Только на Тебя я полагаюсь. Ты разберись с теми, которые препираются против меня. Разберись с теми, которые препарируются против нас. Разберись. Сделай с ними то, что ты делал с Саулом. Сделай со мной, что ты сделал с Давидом. Ты хочешь може стать, ты хочешь може сидя, но давайте будем молиться. Отдай свою беду Господу. Поверни твое лицо. Если ты плачешь, поверни твое лицо твоих врагов. Не позволь им видеть твои слезы. Поверни твои слезы к Богу. Пускай Господь утешит тебя. Не бойся, Библия говорит. Скажи Богу твоими словами: Господь, принимал решение не бояться. Больше не буду бояться. Не бойся врагов. Я с тобой. Благодари его, что он с тобой. Славь его. Будь благодарен ему, что он с тобой. Он говорит: не смущайся. Я держу тебя за правую руку. Поговори с Богом. Скажите, веришь ему. Скажите, доверяйся ему. Скажите, не будешь бояться. Скажите, веришь, что он тебе поможет. Он говорит: я укреплю тебя. Помогу тебе. Поддержу тебе. Только полагайся на него. Доверься ему. А те, которые гонят против тебя, препирающиеся против тебя, останутся в стыде. Библия говорит. И раздраженные против тебя будут как ничто. Они погибнут, препирающиеся с тобой. Он спас Давида, он может тебя спас. Он превратил убийц в пророках. Он может превратить твои убийц в твоими друзьями. Скажи Богу, что Господь на тебе уповаю. Помоги мне. Я верю в тебя, защити меня. Давид убежал к источнику его благословения, к тому, кто помазал его. И беги к источнику твоих благословений. Вернись к тому, кто помазал тебе. И скажи ему: Господи, если ты меня не защитишь, никто меня не защитит. Если ты меня не избавишь, никто меня не избавит. Но я верю, что ты меня избавишь. Я верю, что ты меня защитишь. Я верю в тебя, Господь. Послушайте внимательно. Молитесь, продолжайте молиться и слушайте это место Писания. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Да скажет ныне дом Израилев, ибо вовек милость Его. Да скажет ныне дом Ааронов, ибо вовек милость Его. Да скажут ныне боящиеся Господа, ибо вовек милость Его. Вовек милость Господа, славь Его, скажи Ему: Господь, я буду славить Тебя, я буду благодарить Тебя, потому что вовек милость Твоя ко мне. Я переживу Твою милость, я буду жить Твоей милости. Ты пошлешь мне Твою милость, ибо вовек милость Твою. Благодари Господа, что вовек милость Его. Ты переживешь эту милость в этой твоей ситуации, в этом твоем положении. Бог пошлет тебя милость, и Он избавит тебя. Из тесноты воззвал я к Господу, и Он услышал меня, и на пространное место вывел меня Господь. Господь за меня, не устрашусь. Что сделает мне человек? Скажи это Богу: Господь, я знаю, Ты за меня. Как церковь, давайте скажем: Господь, мы знаем, что Ты за нас. Что сделает против нас человек? Мы не устрашимся, Господь. Господь мне помощник, буду смотреть на врагов моих. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на человека. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на князей. Все народы окружили меня, но именем Господним я не зложил их. Обступили меня, окружили меня, но именем Господним я не зложил их.
окружили меня, как пчелы, и угасли, как огонь в терне. Именем Господним я не сложил их. Сильно толкнули меня, чтоб я упал, но Господь поддержал меня. Господь сила моя и песнь, Он соделался моим спасением. О, Господь соделается Твоей силою, Твоим спасением, Твоим щитом. Скажи, Господь, Ты моя щит, Ты мой щит, Ты моя опора, Ты моя защита. Голос радости и спасения в жилищах праведников. Десница Господня творит силу. Десница Господня высока. Десница Господня творит силу. Бог это сделает. Ты положи на Бога, Господа. Он сотворит это, Он сделает это. Не умру, но буду жить и возвещать дела Господни. Строго наказал меня Господь, но смерти не предал меня. Отворите мне врата правды, войду в них, прославлю Господа. Вот врата Господа, праведные войдут в них. Славлю Тебя, что Ты услышал меня и соделался моим спасением. Слава Тебе, Господь. Камень, который отвергли строители, соделался главой угла. Это от Господа и есть дивно в очах наших. Ты будешь главою твоего строения. Ты будешь главою здания. Ты будешь главным камнем. Тебя не отвергнут. Бог тебя не даст отвергаться. Бог тебя не даст в обиду. Бог тебя не даст над тобой победить твои враги. Ты устоишь и ты преодолеешь во имя Иисуса. Этот день сотворил Господь. Возрадуемся и возвеселимся в Он. Слава Тебе, Господь! О Господи, спаси же! О Господи, поспешествуй же! Да, Господь! Благословен грядущий во имя Господне. Благословляем вас из дома Господня. Бог Господь и осиял нас. Вяжите вервями жертву, ведите к рогам жертвенника. Ты, Бог мой, буду славить Тебя. Ты, Бог мой, буду превозносить Да, Тебя. Иисус! Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Слава Тебе, Господь! Мы славим Тебя, Господь, ибо Ты благ нам, ибо вовек милость Твоя, Господь. Слава Тебе, Господь! О, Басака Таморike Сея, молитесь Сыном Духа. Благодарите Господа за Его спасение, за Его милость, которая бесконечна. Мы благодарим Тебя, Господь. О, Мосеке Тарамахаса Дондоя. Мы поклоняемся Тебе, Господь. О, мы славим Тебя, что Ты есть наше спасение. Ты есть наше спасение, Господь. Ты есть наше спасение, Господь. Ты есть наш искупитель. Слава Тебе, Господь. Мы поклоняемся Тебе. Мы благодарим Тебя за наших врагов, за наши неприятели. Господь, мы благодарим Тебя, что Ты берешь их под свою защиту. Ты, Господь, работаешь над ними, Господь. Ты избавишь нас от врагов, Господь. Ты прославишь Твое имя в нас и через нас. Твое имя прославится. Тебе слава, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал, дайте Богу славу.